Ну, смотрите, здесь идет речь о каких-то ограничениях, да, но это туда, куда-то туда дальше. А, а вообще то, что, я не знаю, как там было в этих соглашениях, вот, вот то, что изготовляют они, то, что надо изготовить, оно все равно что-то будет поступать, и достаточно какой-то промежуток времени, и все, что касается. Для войны в Украине. То есть что-то, скорее всего, могут ограничить. Может быть, это финансовая помощь, но не военная, потому что здесь как-то военная. А что-то оно точно поступает. Вот тут четко, видите, плывет, поступает, летит. Угу. Ну, самое мова, да, за финансовую поддержку как раз они и говорили. Предпочтую. А вот за финансовую, давайте точно вспомним. Вот финансовая, скорее всего, да, потому что тут финансовая. Они хотят ограничить финансовую поддержку, когда не совершенно именно финансовую. Ну да, вот финансовую, да, какая-то тут есть составляющая. Угу. А, також давайте вже зараз продовжимо тему США, яка стосується, бо це і безпосередньо нас теж буде стосуватися. Зараз низка протестів відбувається в Лос-Анджелесі, і також буквально перед нашим інтерв'ю прочитала про те, що США готується до наймасштабнішого протесту проти Трампа. А, чи призведе це зрештою до імпічменту президента? Пока не вижу. Пока не вижу, чтобы они привели. Тут тоже тут, знаете, тут оно как-то... Все достаточно протесты протестами. Там есть обоснования для этих протестов. А с другой стороны, здесь могут быть совершены какие-то действия. Именно искусственного характера, какие-то негативные действия, и когда обыграть ситуацию, это Трамп так обыграет ее, что вот он будет выглядеть как спасителем. Знаете, такая очень похожая тактика mm -hmm. с кремлевской властью, прямо. Когда mm -hmm. те тоже у себя что-то делают, да, вот такое негативное, а потом кричат, что там есть враги, и с ними надо бороться. Вот что-то типа такого. Як це все, що зараз відбувається в США, тут конфлікти Маска з Трампом, конфлікти безпосередньо громадян США, В протести, точніше щодо Трампа, як це все вплине на підтримку США України, чи зараз Трамп займе позицію, все ж таки дотиснути Путіна для того, щоб завершити цю війну, чи буде продовжувати тиснути якраз таки на Україну? Бо розуміємо, що зараз йому ця перемога конче необхідна, щоб показати себе таким бравим молодцем, яким він власне себе й намагався продемонструвати. Так, как мы задаем вопрос, Алена, протесты в США влияют на Войну так, Да. Так, так, давайте как, так. Протесты в США влияют на Войну С одной стороны, это на руку Трампа. Он будет говорить, вот видите, у нас внутри, нам надо внутрь, то есть внутрь. То есть ему это как бы на руку. Тут еще вопрос, как, почему оно как это так все это разгорается вдруг? Понимаете, mm -hmm. все это что я должен сосредоточить это здесь, ну, в плане таком. Что касается Кремля. Смотрите, все равно, вот несмотря ни на что, будут приложены какие-то действия для того, чтобы прекратить эту войну. Будут. Потому что все равно сроки остаются. Для Трампа, видите, он э, не... Э, не справляется со своими. Вот те, кто за ним стоит, кто его поставил на эту должность, он не выполняет обещания. То есть от него как бы толку нет. Я не удивлюсь, что вот эти... Ну, понятно, что протесты просто так не возникают, что... То есть ему это на сегодняшний момент, как ни странно, ему где-то это на руку. так, тут знаєте, ви, ви сказали, що все ж таки будуть знайдені методи, як це все завершити, тому тут більше, давайте може, ми уточнимо на кого буде більше спрямований тиск, щоб це завершили. Все ж таки шляхом тиску світового на Україну буде завершена ця війна, чи тиск все ж таки буде здійснений на Росію? Буде давлення на Україну. Тиск... Там подавление на Украину. Давление на Россию. И на Украину, и на Россию. Mm -hmm. И на Украину, и на Россию. Чтобы усадить за стол переговоров, чтобы уже в конце концов начали договариваться. И туда, и туда. Но он еще тут, тут очень хитрые карты. То есть, как бы, вот то, что касается России, он еще надеется с Россией поиметь что-то в плане либо финансов, либо ресурсов. Ну, причем в очень таком, по тузу Пентакли, в очень-очень большом масштабе. И таким образом угу. подыграть им, как вариант. Будемо дивитися, як це все буде просуватися надалі, і тоді вже будемо конкретизувати, можливо, більш детальніше розуміти, як формувати наші питання, щоб. Розуміти, якою буде ситуація надалі, також нещодавно сталася така заява голови російської делегації Мединського про те, що ніякі нібито від громадян Росії говорив, що всі за те, щоб нарешті арешникам лупанули по Києву, по Львову. А чи дійсно зараз будуть до цього дослухатися, і щоб задовільнити потреби російських громадян, дійсно щинять такий удар, жахливий на території України? Я вчера делала такой расклад, как раз таки, на эту тему, и там интересные комментарии под этим видео, россияне mm -hmm. пишут. И, ну, некоторые пишут, да, надо, типа, надо. И причем действительно оказалось, что больше агрессивных женщин. А другие пишут, там ник же непонятный. Mm -hmm. Есть такие, что нет, мы, про... мы такие, такого мы вообще не говорили. Мы против, против этого. А вот есть прямо с женским ником: да, давно уже пора. Ну, то есть, ей там пишут ну, mm -hmm. в таком комментарии. Давайте посмотрим, будет Кремль применять, применит Кремль по территории России? Орешник не орешник, но что-то типа такого. Будет применять. Орешник не орешник, но что-то типа такого. желание есть, но нет у них консенсуса к этому. Во-первых, орешник. Орешника они боятся, как черт лада нас сами, потому что он непредсказуем. И тоже у меня был расклад на этот орешник. Там зарубежные Военные эксперты, включая наших военных экспертов, охарактеризовали, что это на самом деле старая модель, там, 16-15 mm -hmm. года, и она больше идет, как видите, психологическое давление на Украину. Вот здесь вот это действительно чисто психологическое воздействие. Но, к сожалению, они нанесли удар по Днепру, и ну, мы видели, да, к чему это. Вот они в таком плане. Если туда даже присоединить какой-то, он предназначен для малого ядерного... Заряда, но они боятся сами остаться без крыши над головой. Тут больше рассматривалось, может быть, при, предпринять что-то, ну, запустить что-то другое. Ну, оно же сейчас ядерка, она же вся разная, да. Мы привыкли к этой усл условной красной кнопке, которая ну, совсем mm -hmm. все конец. Тут есть что-то другое, но они и этого боятся. На них идет сейчас жесткое давление извне не делать этого. Ну, тут двойка, как бы еще как бы желание, вот что-то по воде, да, вот по воде или что-то с водой связанное, желание есть. Ну, карта пассива, я не вижу, пока это. Також прочитала нещодавно, що така була заява про те, що припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО, бо дасть РФ збільшити кількість зброї. А чи свідчить ця заява про те, що країни НАТО зараз навпаки зацікавлені в тому, щоб не припинявся вогонь по Україні, тому що бояться за те, що Росія піде на інші країни, які на сьогоднішній день є членами альянсу? НАТО хоче продовження війни в Україні. Смотря кто. Видите, здесь двойки пошли. Двойки. Смотря кто. То есть, да, одни да, другие нет. Двойка и старший аркан влюбленные. То есть, одни быстрее, чтобы этот кошмар закончился, а другие для того, чтобы он как бы продолжался. Это правда. Чи є якийсь вихід тоді з цього? Якщо дійсно ми раніше полягалися, і зараз ми теж полягаємось на те, що інші країни об'єднають зусилля і допоможуть завершити цю війну. Якщо є частини, які абсолютно в цьому не зацікавлені, навпаки, зацікавлені, щоб це продовжувалось, чи є тоді якийсь вихід для України, щоб війна нарешті припинилася? Для України є, щоб війна, наконець, таки з є. Выход есть. Ну, давайте так, я уже раньше говорила и говорю сейчас. Во-первых, это сделают украинские вооруженные силы. Мы не будем говорить, как и, ну, вообще, uh -huh. да, в каком масштабе. Uh -huh. И сама Россия своими действиями приведет к тому, что они будут вынуждены это остановить по-любому. А, Петя, вторая давай... половина, вторая половина, ну тут понимаете, тут и для мира, и для России, вторая половина, я уже делала такие расклады, у них чревато какими-то катастрофами, либо же это природные катастрофы, ну потому что идет опасность, вторая половина 2025 года, извержение вулканов, цунами, там землетрясения, не знаю, вот это их коснется, то есть что их коснется раньше? Либо же они, опять же, да, с путем все-таки решаться запустить что-то. А это что-то они хотят запустить куда-то, опять же, вода фигурирует. Здесь не Украина, здесь мир фигурирует. Ну, якобы показать всем, что они такие крутые и мощные. Но это что-то такое уже более серьезное, что разнесет все, что можно разнести с катастрофическим. То, что мы говорили раньше. Вот что вперед, либо Природні катаклізми, либо ж самі накроють себе. Тобто зійдуть з, глузу, з глузду ще більше, вони вже це зробили, але переплюнуть себе в цьому розумінні, і це власне призведе до їх кінця. Они зараз із усіх сил, намагаються від росіян, то що у них відбувається. Вони навіть запретіли росіянам викладати, ну, як раніше було викладати фото, відео, та там, путем наказання. И пытаются делать вид, что, ну, все нормально, все прекрасно. Mm -hmm. А на самом деле, ну, все равно, что оно же это видно, что война уже, ну, так остаточно пришла в их дом. И причем это касается не только близко, но уже и за Урал и туда дальше. Ну, и плюс еще они скрывают то, что у них происходит во власти. Они никак не могут там решиться на смену власти. А все же таки идет до этого? Ну, идет, да. Там какой-то бешеный вот этот король мечей, который, ну, который вот агрессивный, который за войну, за вот эти вот жесткие методы, вот эти жесткие удары, все, что касается Украины и не только за захват других территорий, ну никак не хочет отдавать власть. Давайте також зараз перейдемо до питань, які стосуються безпосередньо українських територій, на яких зараз досить гаряче. Ворог має певні успіхи у просуванні про Сумщину зараз хочеться поговорити, що чекає на область і безпосередньо на саме місто, чи і надалі ворог буде просуватися на цьому напрямку. Сім'я в Сумської області будемо далі повідомляємо. Ну это вот то, что у них происходит, то, что они продвигаются. Видите, тут есть момент, вот то, что мы говорили, то, что там много внутренних, ну уже засланных казачков, там есть предатели, которые способствуют вот этому продвижению. То что, собственно, о чем карты говорили раньше, на что они рассчитывали, они на это опираются. Нет, они дойдут до какой-то точки. Ще чуть-чуть будут продвигаться, там до какой-то точки дойдут, остановятся. Давайте також Дніпропетровську область подивимося, що, що чекає, чи буде тут просування ворога. Заходи в Дніпропетровську область. Окупані по російській. Заходи в Дніпропетровську область, Здесь тоже показано, вот как и раньше. Если они зайдут, то попажу буквально на чуть-чуть, ну, чтобы потом глашать у себя, что все уже, да, там Днепропетровская область, и не более. Это, ну, ну, есть такая опасность, что пересечь границу, ну, буквально как раньше, карты показывали, попажу. І кричать, що от. Там вже уже Медведєві вже вже опередили з по-моєму, Медведів почав кричати, що от вже ми перейшли до Дніпропетровського. Хоча це наказалось фейком. Мені здається, що це вже не вперше такі заяви звучать від російських провладних. Так, так, так. Що ж і надалі будемо сподіватися, що не вдасться їм реалізовувати все, що вони собі там планують, і все, що навіть починають офіційно. Проголошувати, а давайте зараз про загрози на найближчий час, тому що бачимо, що ворог обстрілює просто щодня, щоночі Україну чи є можливість того, що на якийсь час буде затище в цьому напрямку, чи ні, чи буде далі продовжуватись часу обстріли на ну не забувайте, я діла розклад. Воні ж у них завтра этот, День Російської недофедерації тому mm -hmm. поэтому що вони ж тут. Пыхтят и пытаются таким образом переключить внимание на Украину от себя. В ближайшее время. Все время падают, смотрите, дети. Вот все время падают дети. К сожалению, мы видим, да, что происходит даже роддом. Производство там, где много людей. Но они как-то выборочно, вот, вот у них новая тактика. Они выбрали, да, вот там сегодня ну, одна область там или город. То есть опасность, да, идет. Вот на ближайшее время опасность идет. Планы, да. И тут еще идет опасность, все, что связано с водой, с желанием... Я так понимаю, под дамби. И еще тут опасность идет отравление воды. Тут воды не только за счет того, что есть в ракетах. Это не новость. А то, что еще... Ну, что-то нам отравить, да? Еще за питьевой водой надо смотреть. Ну, из-под крана, понятно, не пить. Дякую дуже, пані Олено, за сьогоднішнє інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження. Будемо чекати на зміни. Ви зараз теж дали такий спойлер про те, що надалі українські дії будуть позитивні продовжуватись. Ми про них не будемо говорити. Краще просто будемо чекати офіційної інформації, підтвердження того, що все вдалося навіть краще, ніж ми того планували. Дякую ну... вам. Так. Ну, Алена, секунду. Ну, смотрите, с 1 так, так, так. июня оно все равно, несмотря на то, что они жестко mm -hmm. так обстреливают, они бы тут даже не в действиях украинских вооруженных сил, то, что они там ударили по аэродромам, да, вот это все опираться паутина, mm -hmm. Крымский мост там, э, и... низко, да, так ведь было. Да, соустично. они все равно, как бы они все равно планировали обстреливать, они все равно планировали обстреливать. То есть это не ответ, они... яку вони кажуть, ну, а, да, принципі, они говорят, а, в и Да, они скаженеют просто, и все. А сейчас они сами в роспаче, чтобы получилось так, что происходит на их территории. Просто тогда бы еще могли бы удары быть намного жестче, если учесть, сколько самолетов поражено, ну, там, составы с техникой, чтобы для наших ребят на фронте, ну, то есть это как бы опережающие удары могло бы быть намного. Ну, смотрите, чтобы прямо на сегодня, понятно, на сейчас нет, но у меня уже был такой раньше ответ. Это, знаете, когда это возможно сделать, это возможно сделать, только это сделает кто-то другой. Чем-то, да? Чем-то. Ну, будем говорить так. То есть он может принять, это не быстрое решение, он может прийти к этому, и здесь идет то, что кому-то что-то, скажем, дадут угу. или разрешат чем-то нанести мощный удар. Это правда. Но вот даже здесь вот такие карты, они выпадают, здесь башни есть. Но здесь еще идет момент такого раздумья, потому что Пентакли это не совсем быстрые карты. Посмотреть на реакцию или же вообще на это. То есть такое может быть. Тобто він скоріш ресурсом готовий допомогти да. для того, щоб цей удар було нанесено. Насправді він також анонсував, що будуть відбуватися певні сюрпризи, які стосуватимуться безпосередньо втручання в ситуацію України і Росії. Ці сюрпризи будуть для РФ. От такі сюрпризи. Чи це просто порожні слова зі сторони Трампа, тому що знаємо, що говорить занадто багато? Чи дійсно, можливо, вже зараз іде підготовка до того, що про ці сюрпризи ми таки почули? Ну, Давайте будуть сюрпризи для Росії, для Російської недофедерації Трампа. Дать сюрпризи от Трампа. Я бы сказала, что да, это правда. Ждать. Ждать. Просто мы не можем говорить, в каком виде Даже это. Мнение. Но действительно, мы понимаем, кто исполнитель может быть. Это мы тоже понимаем. Известно. Но такое впечатление, что оно, знаете, уже что-то будет в дороге в скором времени. Тоді чекаємо з нетерпінням. Також зараз закриємо вже це питання Трампа: нові санкції. Вкотре піднялося це питання? Чи нарешті будуть вони введені від США для Росії? Мощні санкції, да? мощні так. санкції для Росії були Мощні санкції. Чтобы сейчас вот на сегодняшний момент, смотрите, были введены мощные, еще нет. Еще как бы здесь показаны ограниченные возможности с этого. Но дело в том, что, видимо, исходя из той информации, которая сегодня разошлась в информационном пространстве за счет высказывания Трампа, за счет всего, что он говорил, здесь какая-то, видите, тайная депеша от Кремля. Это ну, не секрет, да, и наши политологи говорят, что США спилкуются с Россией, так же как ну, Украина спилкуется да. по своим каналам, потому что тут есть такие. То есть какая-то тайная депеша, что подождите, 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 что они хотят этим сказать. Смотрите, это что-то тайный посыл Трампу ну или же окружение Трампа, как хотите, э, не давать чего-то Украине или же не делать чего-то. Сюда же можно, э, то, что касается станции, это опять вот дословно по картам здесь идет опять предложение какой-то взятки, ну, че, ресурсов каких-то, да, там чего-то своего, э, по тузу Пентакли, это чего-то большого, но это опять же по обману. Зараз хочеться зрозуміти, от все ж, про що ми поговорили вище, це і удар по Москві, і ці сюрпризи, які чекають на Росію, все це може суттєво вплинути на Росію, на їх подальші дії щодо України. В найкращому для нас ключі. Давайте так, подивимося зараз. Удари по Москві Ну, здесь однозначно, смотрите, если бы Украина била по уже по Москве, мощно била, ну так как они бьют по Киеву, угу. я хочу сказать, что война уже закончилась. Это правда. Тут бы уже нашли консенсус без, знаете, без этих вот там своих каких-то выпендрюжек. Сейчас, видите, буду сейчас манипулировать. Вот здесь вот опять идет манипуляция, попытка давить на Трампа. Ну-ка, получится у них продавить. Ну, или же на окружение Трампа. Действительно, у них, ну, они, как это, встревожены. Встревожены. Но это, это я мягко сказала, они напуганы действительно вот этими заявлениями. Сумеет Кремлевская власть додавить Трампа опять. Потому что Трамп же как фигара, да? То сейчас он От. дает, завтра mm -hmm. он не дает. То мы бьем, то мы не бьем. Мы вот мы очень частые сме смены мнения по, на один и тот же вопрос. Сумеет кремлевская власть надавить на Трампа. Сумеет надавить на Трампа. Будет идти давление. Ну, знаете как, тут уже сомнения у Трампа закладываются. Это правда, закладываются сомнения по поводу обещаний. Ну, он и в открытую говорил уже про фигуру Путина, да, то, что там будет за нас, то, что он... Это... Из хорошего я хочу сказать то, что что-то очень интересное, оно уже в пути. Это интересно, оно может изменить хит войны. Изменит это ход войны. Изменит это. Ход войны. Это сразу ход войны. Но, к сожалению, это ход войны сразу не изменит. не изменит, Потому что, смотрите, опять же, здесь такой нюанс. Бить, да, но опять же, с какими-то оговорками. У нас вечно нам ставят какие-то оговорки. Если по Украине бьют тут без оговорок, жилые дома, детские Нажали. сады военные учреждения, эти объекты, все. А здесь есть некие, ну, некие такие моменты э, оговорок. Ну, смотрите, здесь идет речь о том, что они, у меня уже было такое, что у них очень нехорошие планы, у них сейчас желание ну, подставить украинские вооруженные силы, чтобы не давали им помощь ни Европа, ни США мощно обвинить Украину. Вот сейчас они как бы ускоряются с решением этого вопроса. Нет, то, что обвинить не получится. Но то, что, если я уже говорила, если они собираются это делать у себя, то давайте, чем быстрее, это тем лучше. Быть. А вот это есть вопрос мира, в целом мира. Это может быть и Европа, понимаете, когда подставить жестко. Поэтому тут надо быть в Европе тоже. Ну, это какие-то скрытые теракты. К сожалению, они, видите, сейчас они возросли. Польша там горит, и дома горят там, и пожары, и blackout. И не только Польша, так, кто без интернета. Ну, власне, то, что вы уже да. говорите за последний год, все воно все Да, то, о чем мы раньше, когда Европа предупреждала об этом, они писали мне, сидишь в своей Украине, сиди, ну, типа, у вас там война, это у нас этого не может быть. Ну вот реалии, к сожалению, реалии такие, что оно уже происходит. И это, эти реалии будут усиливаться. Вот именно гибридная война. Сейчас не идет речь о вторжении там, России, а вот гибридная война, да, она будет набирать обороты. И здесь не только э, Росси, ну, Россия, да, заметьте, что здесь и то, что... Они бьют по Украине чем-то новым, и здесь присутствует рука Китая однозначно. То же самое, использование каких-то дронов, которые долгое время висят над Бундестагом, ну, по крайней мере, висели. Почему их не сбивают? Вот вопрос, да. Отравление воды в Бундестаге, это же уже все было. То есть это использование тоже каких-то новых технологий со стороны Китая. Ну, руками Кремля по отношению к Европе.